Секатор с храповым механизмом Yata 8807. Производство Польша. Принцип действия храпового механизма – обрезка в несколько щелчков. Секатор автономно выбирает опцию, соответствующую величине ветки. Если ветка тонкая, достаточно одного щелчка и ветка перерезана. Если ветка толще, то после первого щелчка ручка пружины возвращается в первоначальное положение, а нож остается на месте. Снова нажимаем ручку, нож еще больше прорезает рукоятку. Далее нажимаем еще раз, третий щелчок и ветка срезана. Ветки до 19 мм обрезаются за несколько нажатий, без особых физических усилий. Лезвия изготовлены из японской инструментальной стали СК-5. Это простая по составу пружинная сталь, которая хорошо держит заточку. Также известна благодаря своей прочности и надежности. Тефлоновое покрытие защищает режущие кромки от коррозии. Основные преимущества секаторов с храповым механизмом: обрезка толстых ветвей, обрезка сухих ветвей и сучков, чистый и ровный срез, приложение минимальных усилий. Приобрести этот товар и многие другие вы можете у официального представителя компании Planeta Agro. Ссылки в описании под видео.